На телеканале «Первый Мытищинский» программа «Вечер у камина», в студии Алсу Калимуллина. Здравствуйте. По многочисленным просьбам наших телезрителей мы снова пригласили к нам в гости грандмастера мирового уровня по боевым искусствам Михаила Груздева. Михаил, добрый вечер. Здравствуйте. Если в прошлый раз мы посвятили наш диалог исключительно боевым искусствам, духовному развитию, душевному равновесию, сегодня мы будем говорить о представителях серебряного возраста, как помочь им, потому что среди наших телезрителей очень много пожилых мытищинцев. И говорить мы с вами, Михаил, будем о культуре движения, которую вы тоже несете в массы. Что это такое? И с чем это едят? Да. Ну, я скажу так. Еще раз повторюсь, что боевое искусство «Извор», оно не только для того, чтобы вести с кем-то бой, драться и защищать себя, причем защищать себя, используя предметы, подручные предметы в качестве оружия или там подручные предметы обихода, а еще и для того, чтобы человеку было выполнять любую совершенно работу с минимальными затратами усилий. Ну, как раз мы об этом много говорили во время прошлого эфира. Да, телезрители могут, кстати, посмотреть эту программу на нашем сайте, в ваших социальных сетях. И для того, чтобы было более понятно, что я говорил, я хочу рассказать немножко о принципах, на котором базируется, строится именно наше боевое искусство. Основной, их несколько принципов основных, я о них расскажу. Первый принцип – это с минимальными затратами усилий максимальная эффективность наших действий. Это может быть связано с разговором с кем-то, это может быть связано с походом куда-то, это может быть связано с уборкой по дому или там, с приготовкой пищи дома, еды и так далее, и так далее. Все, что угодно мы стараемся минимизировать наши движения и наши мысли, и вообще наши слова, наши поступки. Дальше. Принцип. Все, что бы мы ни делали, мы должны быть всегда уравновешены. Уравновешены в двух ипостасях. Первое. Мы должны быть духовно уравновешены. То есть не поддаваться эмоциям, всегда рассудительно относиться к тому, что мы делаем, и в полном, можно сказать, спокойствии в таком плане и жить, и все делать. Михаил, могу спросить, вы кто по гороскопу? Гороскопа. Я в гороскоп не верю. Нет, ну вот я верю. Я родился 1 мая. Вот, вы и телец. По гороскопу, по-моему, я телец. Ну просто вот это ваше спокойствие, оно меня умиляет по-хорошему, да, в хорошем понимании это слово, потому что на самом деле учиться, да, но все-таки не будем забывать, что каждый человек имеет свой характер, свою харизму, какие-то индивидуальные особенности, или вот все-таки каждому из нас надо научиться спокойствию. На самом деле, как-то. На самом деле я холерик и такой сильный флегматик, то есть я даже сангвиник, то есть очень шустрый, быстрый. Мне всегда хочется быстро все сделать, везде успеть и все такое. Вот. Но я поняла, вы говорите про внутреннее спокойствие, про то, что лишний раз не нужно расстраиваться, не нужно обращать внимание на мелочи жизни, да. Ну вот, поэтому, наверное, мы и пригласили вас второй раз, потому что, чтобы до конца понять вот вашу философию. Это есть первый этап равновесия. Второй этап, второе ипостась равновесия, это мы должны быть физически всегда уравновешены, для того, чтобы нам было все удобно. Когда человек теряет равновесие, чуть-чуть куда-то уходит за грань, он уже борется сам с собой, а не с кем-то или с чем-то. Поэтому здесь это очень важно. А для этого нужно, чтобы наши суставы, отдельные суставы, двигались, умели двигаться независимо от всего тела. А это уже мелкая моторика. Это очень важно. Почему? Потому что когда человек занимается сам собой и умеет перекатывать вес тела с одной точки в другую, он может выполнять работу примерно на 25% всех своих усилий из 100. Наш труд, он должен нам доставлять удовольствие, а не так, чтобы мы мучились и думали, когда же это все закончится. Еще бывает такое, что люди на своих эмоциях, они бывают закрепощены. Например, если человека напугать, у человека закрепощается в первую очередь шейно-воротниковая зона. Он такой зажимается, и бывает такое, что человек, ему сложно там. Когда человек начинает заниматься этим,
происходит чудо. Какое чудо? Он начинает своим мозгом управлять частями своего тела, и благодаря этому начинает развиваться из-за тела, начинает развиваться мозг. И получается, что у человека в мозгу появляются дополнительные нейронные связи. Это значит, мозгу хочется дальше развиваться. И у мозга в том случае появляется жажда, желание чему-то научиться. Когда появляются дополнительные нейронные связи, мозг хочет, например, выучить иностранный язык. Или он хочет научиться, например, играть на музыкальном инструменте. Или он хочет разобраться в политике. Или он хочет разобраться в большей степени в бизнесе. А раньше он даже об этом и не задумывался. А когда человек, вот эту взаимосвязь развития своего тела и развития своего мозга позволяет человеку становиться все более самодостаточным. И он становится более развитым как личность. И в таком случае, когда он развивается как личность, какая-то среда, его, например, среда бизнесменов или предпринимателей, начинает его воспринимать к себе ближе. Потому что они видят и говорят, это наш человек. Это все очень интересно, что вы говорите. Я сейчас расскажу. Но что нам делать, чтобы достичь совершенства? Первое. Вот мы видим, когда люди занимаются канадской ходьбой, да? Скандинавская, да. Да, скандинавская, не канадская, а скандинавская. Да. Что они делают? Они только идут. Они, конечно, развивают свои мышцы, свою выносливость, кардио и все это. Это, конечно, очень хорошо. А потом мы, бывает, видим, что люди, например, занимаются, играют в шахматы, да? То есть они развивают свой IQ, свой интеллект, правильно? Это тоже очень хорошо. Самое главное, что они развивают в себе что-то одно, то есть они развиваются в чем-то одном. В гимнастике, например, гимнаст не может сделать то, что делает легкоатлет, и наоборот. Или легкоатлет не может сделать, что делает штангист, и наоборот. Вот такая вещь. Наша задача – научиться быть приспособляемым ко всему. Я это попробую подробно все рассказать. Дело в том, что я сейчас открою один секрет. Человек – это самое-самое совершенное существо на планете Земля, созданное Богом. Потому что у каждого из животных есть свои какие-то качества. Например, у носорога или быка он может такой давить, толкать, бодать, то есть он такой мощный. И человек может быть таким же, если он будет себя развивать в этом ключе. В качестве, если он будет заниматься там кроссфитом или с поднятием тяжестями и так далее. Дальше. Кошка, она может быть очень пластичная, ловкая и все остальное. Но человек может быть еще пластичнее, если он занимается, будет художественной гимнастикой, например, или там балетом, грубо говоря, бальными танцами. То есть его движения еще более могут быть грациозные. Но в то же время кошка не может делать какие-то вещи мелкие, там, с мелкими вещами. Человек может выполнять какие-то микроскопические действия, которые не может выполнять кошка. И в то же время, там, как бык и носорог, к примеру. Человек может достигнуть свойств, двигательных навыков, двигательных вот этих качеств любого из животных. Он в себе это может развить, если захочет. И самое главное, он может в себе это развить гармонично везде. Вот это очень важно. Самое, что интересно еще, я расскажу, что человек, вот то, что мы занимаемся, он состоит, как говорят биологи, что человек состоит в большом количестве из воды. Кто-то там называет 90%, кто-то 80%. Одним словом, из нас можно выжать очень много воды. То есть человек может, как вода, иметь свойства приспособляемости ко всему на духовном плане и на физическом плане. Чем мы отличаемся от других каких-то физкультурных направлений, вот, чем человек может заниматься. Вот это самое главное, что мы развиваемся гармонично и духовно, и физически. Вот наша основная задача. Но все-таки у вас какой-то комплекс упражнений, которые вот разработали лично вы, там, да? Или, ну что вот это, в чем отличие? То есть, почему, ну как вообще вот, например, наши телезрители, вот им понравилась ваша философия, как они должны дальше поступить, чтобы пойти, допустим, по вашему пути? Вот я на протяжении многих лет, ну как бы разработал такую очень простую гимнастику, вот, которая позволяет человеку
открыт в себе огромные возможности. Огромные возможности не только физически, как он может быть двигаться, причем в любом возрасте, в пожилом возрасте то же самое, но и интеллектуально он тоже может себя развивать. Хотя это на самом деле просто занятие гимнастикой. Ну это вот опишите хотя бы ключик. пару, я не прошу вас показать, вот опишите пару упражнений, что это. Ну, я сейчас просто расскажу. Я покажу прям сидя на стуле. Прям, Ну, показывайте, да. я буду Хорошо. повторять. Человек должен, например, двигать отдельными частями своего тела так легко и свободно, ну, чтобы для него это было естественно. Ну, первое, например, двигать головой влево-вправо, по кругу, вот так, например, да? Это все делается для чего? Когда человек понимает, для чего он это делает, он уже это делает правильно. То есть для чего? Ну, например, там где-то подвинуться. Например, ты идешь сквозь чащу леса, например, и чтобы там не зацепиться своей головой об какие-то ветки, там, грубо говоря, или еще уклоняешься. Да, дальше. Его плечи должны быть двигаться свободно, вперед, назад, вверх, вниз, причем отдельно. Также, допустим, движение грудью, а также, например, отдельно головой, плечами и грудью, также тазобедренным суставом и другими суставами. Также и рука. Но рука, вот, у человека ограниченное мышление, она у него вот такая, да, к примеру. А когда у человека мышление такое, то рука начинает приспособляемая. То есть она может встроиться во что-то, что-то достать удобно и так далее. И это все связано с экономичностью движения, я про которое уже говорил. Например, человек пьет чай, например, он может чашку подносить вот так, карту, вот по этой траектории по дуге. Она очень энергоемкая, потому что на весу он держит эту чашку. А тут он может ее вот так поднести вдоль тела, то есть это минимальные затраты. Попить и также подставить. Я вам второй раз скажу, вы опасный человек. Почему нет? Потому что вы за секунду можете определить, кто перед вами. Знаете, уже даже теперь не знаю, как двигаться, какие движения делать, как пить кофе. Ну, я так образно говорю, да. Но здесь вообще вот, это все, многие науки, они идут как бы в совокупности в одно целое. Потому что здесь, вы когда сказали про меня, что я опасный человек, я даже не знаю, как к этому относиться. То ли это комплимент, то ли это да. Смысл в том, что когда ты действительно находишься рядом с человеком, который тебя, прочитывает, да, за секунду, становится немножко страшно. И ты думаешь, наверное, он знает обо мне уже все. Вот за эти несколько минут общения он уже все про меня знает. Вообще для того, чтобы оценить какого-то человека, для этого тоже существуют специальные упражнения. Вот. И они связаны там не только с конфликтологией, они связаны вообще с психологией в общем. Я скажу только некоторые такие вещи, как можно определить человека. Например, смотреть, как он танцует, как человек поет, смотреть, какой репертуар у него. Если у него репертуар такого рода, значит, понятно, какой у него характер по этому человеку. Но репертуар у человека может под настроение меняться. Мне кажется, это вообще не показатель. Смотря наши мамы застолье то пели «Ой, мороз, мороз», то полюбила... Это в зависимости от времени. Настроения. От времени, настроения, где мы как живем, да. Но еще важно, каким образом, как человек поет. Потому что дело в том, что если мы делаем какое-то движение, мы должны соображать и думать во время движения, а не после него. Все очень интересно, что вы рассказываете. Вы сказали, что есть комплекс упражнений. Как долго нужно? То есть просто взять за привычку каждое утро просыпаться и элементарно просто работать, научиться говорить со своим телом. Правильно я понимаю? Очень даже правильно. Очень правильно, да. И это самое важное. Человеку приспособиться под какие-то обстоятельства. Потому что человек не всегда может жить так. Вот у него дом, вот есть работа, он знает одну дорогу до трамвая и назад, и все. Он так всю жизнь живет. Есть такие, но есть люди, такие, которым интересно жить, которые путешествуют, которые легкие на ногу, они могут собраться там куда-то пойти или поехать там. И еще такое. Вот такие люди, они должны быть приспособляемыми ко всему, потому что, чтобы было интересно, надо, чтобы было еще и легко. И вот на этой позитивной ноте предлагаю нам на сегодня закончить, поскольку время нашей программы ограничено. Я уверена, что мы с вами еще и в третий раз обязательно увидимся и продолжим наш диалог. Большое вам спасибо. И вам спасибо. Да, до новых встреч. Вы смотрели программу «Вечер у камина». Не прощаемся, увидимся на Первом Мытищинском.